было звернення в прокуратуру от Машковского Виктора Анатольевича за неправомерные дії инспекторов ДАИ и лекаря наркодиспансера. Инспекторы ДАИ – это у нас МАЦАК, а наркодиспансер – это ГУСАК. Люди, которые работают в схеме. Значит, прокуратура, я предоставил материалы, все документы в прокуратуру. У неправомірних діях з попередньою змовою з працівниками ДІ і наркодиспансером, з лікарем наркодиспансера. Значить, мені на моє звернення під час проведення перевірок факти не знайшли свого підтвердження, дали таку відповідь. Це дав відповідь слідчий відділу прокуратури Каплун. Я почему то впевнений, що він навіть і не дивився ці документи, ці папери, не читав взагалі, тому що тут стосується діла міліції. А якщо міліція тут замішана, то вони, звісно, на боки на боці міліції нашої. Хотілося би довести діло до самого прокурора, щоб він розібрався в цьому ділі лично. И, соответственно, показал пример как своим следователям, так и сотрудникам всей прокуратуры, как надо разбираться в таких справах. А что по сути произошло? По сути произошло, обвинили человека в, в, в наркомании инспектора ДАИ. Каким образом? А, каким образом? Почервонение очей в 6 утра. А, их вызвало подозрение, что он наркоман. Предложили ему сдать тест на месте в парке 30-летия победы. В стаканчик одноразовый, он помочился. Достали какой-то одноразовый тест для беременности, макнули, показали, что вот ты наркоман. После чего предложили ему 2000 гривен, не хочет ли он заплатить, чтобы избежать наказания. Он сказал, что у меня таких денег нету, соответственно, ему предложили поехать в наркодиспансер, все это дело закрепить, как говорится, по ихнему закону, как им выгодно. Но я так понимаю, им нужен был показник, поэтому они так и сработали. Соответственно, Гусак в теме, они все понимают, все работают, и после приезда в наркодиспансер этого Мацака и, значит, Машковского, они... Якобы сделали повторный тест на наркотики, которого не делали, но сказали, что сделали в присутствии Машковского. Машковский сказал, что его выгнали из кабинета. 20 минут они делали, непонятно, что там. Я пришел до них, поинтересовался, на каких основаниях они его выгнали из кабинета. Есть ли у них доказ того, что они сделали действительно повторный тест. Они мне сказали, что есть у них видеозаписи приедет главврач и предоставит видеозаписи. Приехавший главврач никаких видеозаписей не предоставил мне. У них нет никаких видеодоказательств. То есть это все сфабрикованное дело. с следующего видео прокуратуры в Черкасской области, который 15 января, я не буду далеко заходить, 15 января дал на мое звернение. В результате проведения проверок факты не нашли своего подтверждения. Вот я хотел бы ему сейчас задать пару вопросов, а в основном э, нашему прокурору. Я прокурор. Вот, вы... Да, Пишите, вот я. прокурор. Давайте, профессиональные. мы все мы Чисто к вам по вашим перелетам, які... Тоді, будь ласка, залишні речі, перевірте, чи немає. Ніхто не на землі немає. Ні, ми всі документи записали, все перевірте. Всі Два, чотири. Я ж давайте, щоб у нас не було вже багато. Ні, багато не було. ж просто люди.